Доброго дня усім, хто продовжує цей інформаційний день разом із телеканалом АТR. Найближчої години для вас у студії працюватиме Аліна Блохіна. І сьогодні ми будемо говорити про вбивство Дениса Вороненкова, про те, що він такого міг розказати, про анексію Криму, про злочини Росії в Україні, за що його могли вбити. Також обговоримо збиття Боїнгу MH17. Bellingcat оприлюднив нові дані. Про це та інші теми будемо говорити разом із моїм гостем, колишній депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов. Вже у цій студії. Ілля, я вас вітаю. Вітаю вас. Я хочу нагадати також нашим глядачам, що пряму трансляцію телеканалу АТР ви можете переглядати у соціальній мережі Facebook і бути разом із нами будь-якої миті. Отож, ми розпочинаємо і для зручності будемо говорити сьогодні російською, для того, щоб наша розмова була якомога більш плідною. Илья, вот прокурор Киева, да, Роман Говда, рассказал в интервью одному из украинских изданий о том, что перед убийством, да, 23 марта застрелили Дениса Вороненкова, а уже в апреле он собирался начать новый проект, который заключался в сборе и обнародовании ранее неизвестных фактов об аннексии Крыма и оккупированных территорий Украины. Вам известно про такие планы Дениса? Мы знаем прекрасно, что вы с ним общались и, собственно, и собирались встретиться с ним в день, да, его гибели. Расскажите, что вам о своих планах рассказывал Денис? Да, ну, здесь работает немножко такой эффект испорченного телефона. Роман совершенно правильно говорит. Денис действительно собирался запускать в апреле так называемый Центр украино-российских расследований, которым продолжать, собственно, ту работу, которую он вел до того в России. В России, я напомню, что он был очень высокопоставленным следователем, который занимался проблемами контрабанды. И он работал в Федеральной службе по борьбе с наркотиками, отвечая за направление контрабанды, и был в этом вопросе очень успешным. То есть он разоблачил там одну из очень крупных афер. Там, после этого как раз на него покушались еще, когда он был на территории России. То есть это была такая очень чувствительная история. И он считал, что расследования против контрабандных потоков, они ключевые с точки зрения установления мира, потому что контрабандные деньги – это то, как финансируется война на востоке Украины. Он долго ходил с этой идеей. Он сначала хотел просто попасть на работу официально в украинские правоохранительные структуры и заниматься этим там. Потом стало понятно, что он как только недавно получил гражданство, это чувствительные вопросы, что есть, безусловно, вопрос какого-то там недоверия, которое с этим связано. И вот один из высокопоставленных украинских силовиков посоветовал: вы сделайте это сначала как такую некоммерческую организацию, но которая бы работала вот бок о бок с официальными правоохранителями. А потом мы как бы увидим, что у вас все это вот получается и там нормально идет, и там, может быть, произойдет какая-то более плотная интеграция. И где-то к концу февраля Денис создал концепцию вот этого самого центра. Эту концепцию увидело несколько высокопоставленных силовиков украинских, и в марте он занимался уже подготовкой к запуску этой идеи. А Денис не чувствовал никакого давления или опасности? Вы говорите о том, что украинские силовики знали про его планы, о которых вы сейчас рассказали. Он не чувствовал опасности из-за того, что, по сути, он в государстве, да, чужом все равно для него, а тем более в государстве, которое в конфронтации достаточно с Российской Федерацией. Он чувствовал себя в безопасности или нет? Так он, собственно, для этого и приехал в Украину. Он сделал осознанный этот выбор для того, чтобы бороться за то, что он считал правильным. Он считал, что одна из проблем там разных наших этих расследователей, там типа Алексея Навального и так далее, что все это там свисток просто, эта пара уходит в никуда. Там вскрываются какие-то факты, но без того, чтобы было хоть какое-то государство, которое бы за этим стояло и которое могло бы делать там запросы по всему миру официально, поиски там соответствующих активов, банковские проводки, доступ к международным организациям, которые занимаются противодействием отмытия денег и всего прочего. Без этого, Интерпол, естественно, да, без этого все это работать не будет. И когда он принимал решение переехать в Украину, он считал, что он обязательно должен именно работать принципиально на украинское государство. Было ли это опасным или нет, но ровно в той степени, в которой, да, вот все мы находимся на войне, мы боремся, и я, и Денис, мы стоим на стороне мира,
на стороне добра в этом вооруженном конфликте. Да, к сожалению, в нем стреляют и убивают иногда. Илья, а что Денис мог знать вот такого про аннексию Крыма, да, и оккупацию территорий? Возможно, речь шла о каких-то конкретных должностных лицах Российской Федерации. Что вот, ну вот какое-то вот конкретное слабое место, да, в которое он мог ударить? Ну, по аннексии Крыма я не знаю, может быть, он что-то и знал, но он мне не рассказывал, наверное, это есть в материалах уголовного дела. То, что касается вот этого центра, он не фокусировался как-то на вот истории политической, да, там то, что происходило. Он ориентировался совершенно четко на то, что он знал и понимал именно в финансовых потоках, да, то есть каким образом кто, что и как финансировалось, кто, что и как осуществлялось. Ну, конечно, у него была какая-то специфическая информация, связанная с тем, как осуществлялась агрессия, тем более, что там были разные люди из криминального мира, которые потом и занялись организацией вхождения банков, ведь никто из наших там больших банков в Крым не пришел, а работают такие очень структуры с вопросительной степенью легальности. Да? Про таких людей он знал, и там я знаю, что в прокуратуре есть информация как раз о том, как эти люди общались с Владимиром Тюриным, кого они считают, соответственно, что был организатором убийства, и как они общаются там с Феоктистовым, кто мог быть заказчиком этого убийства. То есть там много таких вот там, да, провязанных вот взаимосвязей. Василенко за организацию убийства, он и должен был получить контроль над оборотом наркотиков и оружия в Харьковской области, об этом тоже говорил прокурор. Хорошо, а вот тогда, по вашему, возможно, мнению, возможно, вы вот знаете, да, какую-то вот более подноготную, есть какие-то ключевые факты про агрессию, которых никто еще не знает здесь, в Украине? Мне это неизвестно. Вам неизвестно. Хорошо. Скажите, по делу Вороненкова кто-то из задержанных сотрудничает со следствием? Ну, опять, я же не следователь, то есть и не нахожусь в составе прокуратуры. Я могу опираться только на то, на что они говорят сами по себе официально. Какие-то показания у них есть. И, соответственно, часть тех данных, которая была обнародована, она получена на основании тех показаний, которые даны. А даны они в режиме сотрудничества со следствием. Или это что кто-то в чем-то проговорился, да, то есть или случайно на что-то навел, это, конечно, лучше задавать вопрос Генеральной прокуратуре. Как вы думаете, следует ли ожидать того, что кто-то еще из российских бывших депутатов, да, кто-то из людей из власти переедет сюда, в Украину, за политическим убежищем или еще по каким-то своим там принципам? До убийства Дениса было несколько человек, которые это сделать точно собирались. Если говорить про политическую элиту, ну, я знаю несколько людей из бизнеса, которые тоже Украиной очень активно интересуются. То есть все же понимают, что Украина – это страна, в которой сейчас очень много позитивных возможностей, и Россия, наоборот, та страна, в которой эти возможности закрываются. Поэтому, если бы можно было там полноценно использовать эти возможности, если бы ваша там власть, правительство бы знали, умели это делать, то вы получили большой достаточно поток инвестиций как с Запада, так и с Востока. И они бы работали в интересах украинского народа. Но пока мы видим, что этого не происходит, это все на уровне разговоров, а убийство Дениса, конечно, было для многих таким холодным душем. Эти люди, они россияне или украинцы? Россияне. Россияне. Скажите, вот Следственный комитет РФ в марте инициировал собственное расследование по как раз делу убийства, да, Дениса Вороненкова. Насколько вообще возможно в этой стране расследовать такое преступление? Ну, как козлы инициировали дело по расследованию поедания капусты. Ну, у нас такое часто бывает. На самом деле мы все увидим по тому, как Россия будет реагировать на запрос о Тюрине. Если российские правоохранительные структуры решат, что там надо сотрудничать, и выдадут ли они его, или как минимум арестуют, и значит, начнут серьезные следственные действия хотя бы на территории России,
ну, как минимум, этим самым они подадут сигнал, что они идут навстречу и действительно заинтересованы в установлении истины. Если же запросы украинской стороны будут проигнорированы, что, скорее всего, конечно, так и произойдет, но фактически это означает, что они подпишутся под тем, что, да, там, российское государство так или иначе стояло за этим злодеянием. А как вы думаете, действительно Тюрин стоял за этим? Или все-таки нам стоит ждать, когда мы доберемся до тех, кто стоит за Тюриным, да, кто-то из правительства российского? Ну, правительство я сомневаюсь. То есть то, что Тюрин был, судя по всему, организатором, я не имею никаких оснований сомневаться в выводах следствия. Те доказательства, которые я видел, они выглядят правдоподобно. Но при этом для меня очевидно, что у Тюрина самого по себе мотива не было. И про это говорит и генеральный прокурор Украины, и Маша также считает Максаковой, и вот у меня мнение ровно такое же. А раз у человека достаточно серьезного нету мотива в таком не менее серьезном деле, то означает, что есть какой-то другой мотив и какие-то другие люди, которые с ним взаимодействовали, про которых на данный момент мы можем не знать или не иметь возможность там доказать то, что они в этом участвовали. Если мы вот посмотрим, кто имел мотив, то, безусловно, мотив был вот у старых недоброжелателей Дениса во главе с генералом Феоктистовым, про что сам Денис многократно говорил, да, и мог быть чисто политический мотив уже, он вот связанный как раз с тем, чтобы другим было неповадно, чтобы вот послать такое послание российским элитам, да, о том, что, может, там Путин вам где-то в чем-то не нравится и надоел, но, по крайней мере, если вы будете ему верны, вас не убьют, не лишат собственности там, и так далее. А если вы пойдете другим путем, ну вот, соответственно, кадры видеохроники по Киеву и на самом деле в пользу этой версии говорит то, что вот сколько уже времени прошло, да, больше полгода с момента этого убийства. На российском телевидении передачи про Вороненкова и Максакову там еженедельно. Но для чего это делается, на мой взгляд, очевидно, то есть для того, чтобы вот напоминать о том, что так, не поступайте так. То есть мы можем говорить, да, о том, что какие-то важные люди для России, если они идут против Кремля, то они подвергаются той или иной опасности. Ну, да, мы же это, собственно, видим и в разных странах мира. Здесь нет ничего специфичного для Украины. Мы видим судьбу Литвиненко и Березовского в Великобритании. Мы видим судьбу Михаила Лесина, бывшего министра печати, создателя телеканала Russia Today в Соединенных Штатах, в Вашингтоне. А сколько других людей в разных странах погибло, чьи истории не настолько публичны. Так что это, к сожалению, тенденция. Вы переживаете за свою безопасность здесь, в Украине? Наверное, переживайте — это неправильное слово. Остерегаетесь? Ну, естественно, я стараюсь предпринимать меры предосторожности, тем более, что вот я уже несколько раз соприкасался впрямую с людьми, которые стреляли, которые убивали и которых убивали, да, и я вижу, что это там пули свистят достаточно близко, но это все равно не повод как-то изменить то, чем я занимаюсь в целом. Но вот у Дениса Вороненкова, у него же была вооруженная охрана, и ему это не помогло. То есть мы можем, по сути, получается так, что как бы ты ни пытался защититься, ты все равно в зоне риска? Ну, именно это вот к вашему, да, предыдущему вопросу. Что можно сделать для того, чтобы защититься? И с той стороны нам противостоит противник, у которого одна из самых мощных спецслужб мира. И еще раз вот подчеркну, Великобритания Ми-6 не смогла защитить Литвиненко. В Соединенных Штатах ФБР не смогла защитить Лесина, несмотря на то, что эти двое фигур находились под прямой защитой. В случае с Вороненковым СБУ его не защищала. Да, это была такая полунеформальная договоренность, которая была между Вороненковым и ГУР, Главным управлением разведки Минобороны Украины. Но это не было там официальной командой по официальной госохране.
И мы видим, с одной стороны, что это не помогло, с другой стороны, мы видим, что охранник, он реально совершил подвиг, и если бы он не застрелил нападавшего, к сожалению, не смог помешать ему убить Дениса, но все-таки ответным огнем его застрелил, если бы этого не произошло, то и дело не было бы раскрыто. Вот про раскрытие дела как раз вопрос. Украинская сторона, она не может фактически никакие следственные действия проводить на территории России. Вот перспектива тогда того, что те, кто заказывал, да, тот, кто был заказчиком, кто был исполнителем, хорошо, допустим, да, Паршов погиб во время убийства, вот двое задержанных есть, которые рано или поздно, да, дело дойдет до суда уже, окончательно им вынесут приговор, ну а вот вопрос заказчика. Мы не можем проводить, по сути, никакие следственные действия с ними, пока они в России. Тогда когда мы можем ждать, что кто-то за это убийство, заказчик этого убийства понесет реальное расследование и понесет ли? Если наше предположение о том, что за Тюрином есть там как минимум один российский силовик, то тогда это означает, что наказание реальное будет только после того, как сменится власть в России и когда уйдет Владимир Путин. Если это наше предположение неверно, и Тюрин действительно действовал самостоятельно, не очень я в это верю, но теоретически же это возможно, то в таком случае я не вижу, что бы мешало его бы выдать или бы осудить непосредственно на территории России. Но, скорее всего, мы, конечно, понимаем, что все-таки без спецслужб там не могло обойтись, и по целому ряду признаков, то есть все про это говорит, и это означает, что Тюрину лично грозит опасность, потому что самый простой выход для спецслужб в этой ситуации — это спровоцировать какую-нибудь бандитскую перестрелку, тем более, что человек же из этой криминальной среды, в которой там господин Тюрин случайно погибнет, но как бы и дело будет тем самым закрыто. Да, и концы в воду. А вот скажите, пожалуйста, мы же прекрасно понимаем, да, и я думаю, что вы согласитесь сейчас с тем, что Путин, скорее всего, еще долго просидит в президентском кресле. Мы вряд ли можем делать какие-то, да, другие прогнозы на выборы в России. Прогнозы мы можем делать самые разные. Вероятность того, что он останется, она, конечно, там существенно больше 90%. Да? Но существует шанс, что не он пойдет на выборы в марте, а что может быть кто-то другой. Пока эта вероятность не отметается, и им совершено ряд действий, которые подготовило людей, которых можно теоретически вместо него выдвинуть. Он себе пространство для маневра еще пока сохраняет. Реально, там, в начале декабря, по всей вероятности, состоится официальное выдвижение, мы увидим. Скорее всего, конечно, это будет Путин. Скорее всего, он рассчитывает до 2024 года просидеть. Не верю, что дольше. То есть я считаю, что наверняка для него этот срок последний. Я думаю, что в ходе этого срока он будет отбирать как раз человека, который будет его преемником. Может не досидеть просто по объективным причинам. То есть и есть, с одной стороны, его личностные факторы, там возраст, с другой стороны, есть реальное недовольство российских элит тем, что происходит, и вот этой всей конфронтацией там, с Западом и так далее. Там экономические предпосылки есть, а может быть и просто чисто политтехнологический сценарий, так же, как Борис Ельцин ушел, хоть немножко, но заранее, для того, чтобы было легче избрать своего преемника, так и Путин может поступить так же. Но если Владимир Путин все-таки останется возглавлять Российскую Федерацию, кто тогда окажется в зоне риска в Украине? Вся страна, мне кажется, то есть вы, в частности, я, Петр Алексеевич Порошенко, все мы находимся в зоне риска. На кого-то этот риск уже упал, на жителей Донбасса, на жителей Крыма. Кто-то еще там может подвергнуться нападению, но и на самом деле уровень жизни, который есть в Украине, да, то есть он как раз это уровень жизни страны, которая находится в состоянии войны. Когда кто-то понесет за это ответственность? За все, что сейчас, по сути, делает Путин и путинский режим в Украине? Когда власть в России изменится? А что-то изменится в России, если изменится власть, как вы думаете? Или это будет зависеть от того, кто придет? Конечно, это зависит от того, кто придет. То есть, кто бы ни пришел, будут какие-то перемены, вопрос их глубина, да. И одно дело, если там будет преемник, и этим преемником будет, например, силовик, типа там нынешнего губернатора Тульской области Дюмина, который до того там был путинским охранником, да, и это будет один сценарий.
Другой сценарий, если придет представитель несистемной оппозиции либерального толка, да, это будет другой сценарий. Если придет представитель несистемной оппозиции левого или националистического толка, это будет третий сценарий. А может прийти вообще человек типа Стрелкова-Гиркина, да, это же тоже абсолютно возможный вариант. Его не стоит исключать, представитель такого радикально-консервативного имперского крыла, и это будет другой вариант. Мы с вами поговорили об ответственности, да, сейчас России за разные преступления на территории Украины. Это и убийство Дениса Вороненкова, и аннексия, и оккупация территории. Но еще одно преступление Российской Федерации, о котором мы не можем забыть, это Боинг MH17 рейс, да, сбитый. За него, за то, что этот Боинг сбили, за эту авиакатастрофу, кто-то окажется на скамье подсудимых или нет, по вашему мнению? Вне всякого сомнения. То есть в ближайшее время, я думаю, что следственная группа все-таки доведет это дело до суда. В ближайшее время, я имею в виду не ближайшие недели, но думаю, что в ближайший год они смогут передать это дело в суд. Суд будет на территории Нидерландов. У меня нет оснований сомневаться в объективности и беспристрастности голландского суда. Думаю, что процесс будет не очень быстрым, но объективным. И, в общем, мы читали с вами выводы следственной группы, и мы понимаем, кто отвечает за это преступление. То, что политическая ответственность лежит на России, это уже медицинский факт, к сожалению. Вопрос дальше в фамилиях и персоналиях. Опять-таки, если бы я был бы на месте российских руководителей, я бы задумывался над тем, чем пожертвовать, в каком месте обрубить этот самый хвост. Так же, как и в вопросе с Тюриным, что расследование по Тюрину и наказание Тюрина дает возможность сказать, что это не российские спецслужбы. Наказание всех этих хмурых и бородатых, да, которые давали соответствующие команды и участвовали в работе группы стрелков, дает возможность сказать как минимум, что это решение принималось не на уровне Министерства обороны Российской Федерации. Моя личная точка зрения, что, скорее всего, это действительно была трагическая ошибка. Да, был послан экипаж без необходимого объема технических средств, то есть специального радара, который позволяет идентифицировать цели. Они ожидали, что будет украинский военно-транспортный самолет, выстрелили, а это оказался пассажирский Боинг. Это не снимает вины, что было поставлено такое опасное оружие, тем более в некомплектном состоянии, еще которое было неправильно применено. Но вина в этом может быть командира полка или командира дивизии ПВО, в котором это все происходило, и который таким образом исполнил приказ о поставке вооружений в ДНР и ЛНР. А может быть, этот приказ был действительно с самого верху, то есть и действительно они хотели потом обвинить Украину в том, что это она сбила этот самый Боинг. Вот в этом есть вопросительный знак, а все остальное, в общем, мы понимаем. Как раз накануне международная экспертная расследовательная группа Bellingcat, да, опубликовала новое доказательство того, что российский БУК был как раз на востоке Украины, и в день падения самолета рейса MH17 он был непосредственно возле места этого происшествия, да, то есть имел как раз возможность его сбить, и это фото есть уже 9-м доказательством того, что именно Российская Федерация, именно это вооружение было использовано для этой авиакатастрофы. Так вот вопрос, почему Россия до сих пор не сфабриковала никакие свои доказательства? Почему изначально не перебросила ответственность, например, на боевиков? Да, сказали бы, например, это вот эти так называемые ДНР, ЛНР, террористические группировки сделали. Это же бюрократическая тупость, да, на самом деле, и неспособность брать ответственность за такие тяжелые и непопулярные решения. Но она типична для многих стран.
Мы же помним тоже, не хочу вам напоминать эту неприятную историю, но просто это для меня она история очень чувствительная, когда был сбит самолет, который авиакомпания «Сибирь» летел в Новосибирск. Это мой избирательный округ, вот, поэтому я помню, какая эта трагедия была для нашего города, но в конечном итоге Украина это признала и выплатила соответствующие компенсации, да, хотя тоже первоначально там были фантастические теории отрицания всего, чего только можно отрицать. Но бывают, к сожалению, трагические ошибки, бывают преступная халатность там должностных лиц, которые ненадлежащим образом исполнили свои обязанности, особенно там, когда вот военные, и у них там это опасное вооружение. Еще раз скажу, что вот в случае с Боингом, конечно, там, если бы я был на той стороне, то я бы постарался бы сделать все возможное, чтобы отвести удар от государства в целом, сдав конкретных исполнителей, которые совершили это злодеяние. Сейчас с нами на связи российский журналист Павел Каныгин. Мы хотим приобщить его к разговору как раз о Боинге, о сбитии Боинга MH17, потому что именно он не так давно общался с главой международной следственной группы. Возможно, он поделится с нами новой информацией. Павел, скажите, слышите ли вы меня? Паш, привет. Комплимент тебе за потрясающее интервью. Да, в студии у меня сейчас Илья Пономарев. Вот. Привет. Да, поприветствовали мы друг друга. Итак, Павел, расскажите, пожалуйста, какие подробности вам удалось узнать при интервью с главой международной следственной группы? Что он рассказал нового об ответственности России и вообще об этой трагедии MH17, об этой авиакатастрофе? Слушаем вас. Фред Вестербеки зовут главу GIT. Вопрос, конечно, я ему задавал, прозвучал вопрос о том, что если они, да, действительно, они узнали о том, что БУК, установили о том, что БУК был доставлен с территории России и обратно на территорию России был незамедлительно вывезен после рокового выстрела, я его спросил, значит ли это, что БУК является российским и что, соответственно, можно говорить о некой роли российских властей, российского государства. Вот. На это вот Фред Вестербеки заявил, что пока говорить преждевременно о каких-либо обвинениях или каких-либо подозрениях российских властей в этом участии, да, в этом деле, в этом преступлении. Ну, то есть, можно сделать вывод, что официальные лица, официальные представители расследования, они стремятся максимально дипломатично высказываться о том, что касается России и вообще участия России как в войне на территории, да, Донбасса, так и участие вот непосредственно в этой кошмарной катастрофе с малазийским Боингом. Конечно, они здесь не просто следователи, не просто прокуроры, а еще немножко дипломаты, хотя всячески подчеркивают, что мы не занимаемся политикой, но все равно вот эта вот осторожность, она чувствовалась в разговоре с главой GIT. От этого никуда не деться, но тем не менее я скажу просто еще раз, да, подчеркну, что это люди, профессионалы высокого класса, это не троечники, да, это не Следственный комитет Российской Федерации, там, не ФСБ, и это люди блестящие профессионалы, которые медленно, хоть и медленно, но движутся к цели своей, да, они стремятся, они хотят раскрыть это преступление, и, конечно, понятно, это не произойдет быстро, потребуется время. Связано это с тем, что Россия не хочет кооперировать, не хочет сотрудничать так, как это необходимо, так, как это должно быть, да. Вот, так как это было, например, отражено вот в резолюции ООН, которую в том числе подписала и Россия, член Совбеза, где обязалась участвовать всеобъемлюще в расследовании катастрофы. Вот. И, конечно, дух этой резолюции совершенно его не видно, он не присутствует, да, вот, в участии. Мы не можем говорить, что Россия участвует полноценно и сотрудничает со следствием. Поэтому, конечно, могут пройти годы, прежде чем это дело дойдет до суда. Хотя, конечно,
голландцы более, скажем, оптимистичны в этом. Им надо показать, как минимум, родственникам жертв, что дело движется, и оно движется какой-то такой все-таки нормальной скоростью. Но на самом деле, вот из разговоров таких кулуарных, я могу сказать, что, конечно же, все может тянуться гораздо на более долгий срок. Павел, ну а вот вы сами, как свидетель, какие данные предоставили международному следствию, если можете нам об этом рассказать поподробнее? Могу рассказать подробно, что мы предоставили все данные вот по, например, по Хмурому, которые у нас были, которые мы использовали в нашем собственном расследовании. Все, что у нас было по этому человеку, мы опубликовали в газете, в том числе на нашем сайте. И мы знаем, что представители расследования взяли эту информацию, грубо говоря, скопировали ее из материалов нашего расследования на веб-сайте и использовали ее, насколько мне известно, в материалах своего расследования. Для них это была очень ценная информация, потому что Хмурый на сегодняшний день, Сергей Дубинский, его настоящее имя, он полковник российской армии, он на сегодняшний день единственный, так скажем, наиболее засвеченный фигурант этой истории, имеющий некоторое отношение, то есть, к российской армии. Мы говорим некоторые, потому что мы знаем, что этот человек, по крайней мере, в прошлом служил в российской армии, он воевал в Чечне. Вот. Его статус на дату этой катастрофы, его статус в российской армии пока не прояснен до конца. Вот. Но, тем не менее, есть некие косвенные свидетельства, косвенные моменты, указывающие, что этот человек имеет самое прямое отношение к российскому государству. Он всюду появляется в мундире генерал-майора российской армии. При том, что до войны он надевал мундир полковника, а после войны надевает мундир генерал-майора. Вот, живет в Ростовской области, под Ростовом, в закрытом военном городке. Я туда приезжал, видел это место. Это действительно такой поселок закрытого типа, несколько домов. В этом поселке на въезде стоит пост, военный пост, шлагбаум, часовые, все как положено, все как это обычно и бывает, да, вот в инфраструктуре таких закрытых секретных российских частей. Вот. Поэтому и он, да, и на сегодняшний день он один из немногих, скажу так, наверное, единственный фигурант такого в таком высоком чине, о котором есть уверенность, да, мы можем утверждать, можем говорить, что он фигурировал, принимал участие в транспортировке Бука по Донбассу. Мы не знаем, какое он имел отношение непосредственно к запуску ракеты, знал ли он, что происходит, да, знал ли он, что происходит в день, когда самолет был сбит. Мы этого не знаем, но мы знаем, что он отвечал за транспортировку этого Бука. И как минимум он должен дать показания. По крайней мере, он должен объясниться, если Российская Федерация не хочет его, скажем так, выдавать или не хочет, чтобы этот человек выезжал за пределы России, давал показания в Голландии или в Киев, по крайней мере, тогда его могут допросить, наверное, в России. Это был бы хоть какой-то такой, да, минимум, на который могла бы пойти Москва, хотя бы для проформы, показав, что она действительно, по крайней мере, что она делает вид, что участвует в расследовании и хочет добиться установления некой истины. А Москва ничего этого не делает. Москва категорически отрицает любую возможность какой-либо выдачи или какого-либо интервьюирования Хмурого и других фигурантов дела. Фактически можно говорить о том, что Москва их укрывает. Спасибо вам большое, Павел, что вы
присоединились к нашему эфиру, обсудили с нами эту тему. Павел Каныгин, российский журналист, был с нами на прямой связи по скайпу. Сейчас попрошу Илью Пономарева кратко подсуммировать. Да, вот Павел сказал уже, что очень много может лет пойти для того, чтобы это расследование действительно завершилось и действительно завершилось судом. Ну, это все зависит от того, какая будет позиция следствия, где ставить точку отсечения, да? Потому что, ну, с моей точки зрения, все выглядит достаточно однозначно. Там, ну, вот до Дубинского мы добраться, например, не можем, но установить о том, что были поставки вооружений из России, из этого вооружения, из этого БУКа было совершено преступление, после этого БУК ушел назад, это можно сказать однозначно. Там, кто находился за рулем, кто нажимал непосредственно на кнопку, то есть является ли это человек действующим российским военнослужащим или ополченцем, да, то есть как это... А вот этого вот человека, который нажимал на кнопку, его вообще реалистично привлечь к ответственности, или мы так и не найдем его? Ну, теоретически возможно, свидетели же какие-то есть, только для этого кого-то из этих свидетелей надо там физически захватить. Поэтому я и говорю, вопрос в том, там, где следственная группа собирается ставить точку. Если она собирается не передавать дело в суд до момента, пока она вот не установит вообще всю цепочку людей, которые к этому причастны, ну, действительно, мы можем еще достаточно долго там сидеть и ждать этого момента, да, если же такая, что называется, национальная ответственность устанавливается, да, ведь следствие может сказать, что мы не знаем, кто конкретно был виноват, но БУК принадлежал Российской Федерации, как именно российскому государству, соответственно, сбито государственной собственностью, российское государство несет ответственность, вот, соответственно, пусть как минимум оно и платит компенсации, соответственно, каждому погибшему в этой трагедии. Там, на мой взгляд, для нас это был бы уже очень ценным выводом, потому что он бы именно установил бы вот этот самый факт политической ответственности. А потом уже, когда, опять-таки, ситуация в России будет меняться і власть будет меняться, уже можно возобновить это расследование и довести его до там фамилий. Якою буде відповідальність і хто буде відповідати за злочини Росії в Україні, за вбивство Дениса Вороненкова, за анексію Криму, за окупацію територій, за збиття Боїнгу рейсу MH17? Про все це ми говорили сьогодні у прямому ефірі телеканалу АТR разом з моїм гостем Ілля Пономарьов, колишній депутат Держдуми РФ, був гостем цієї студії. Я дякую вам, пане Ілля, за розмову. Ми ж перериваємося зараз на коротку перерву. Вже скоро, за кілька хвилин, в ефірі телеканалу АТR «Заман» новини. Дочекайтеся. Я прощаюся з вами до понеділка. Лише гарних вам новин і до зустрічі. Застуда? Не гайте часу. Ваша зброя – мультигрип. Нові потужні ліки з Канади. Від жару, ломоти та нежиттю приймайте мультигрип. Мультигрип – швидка допомога при застуді та грипі. Шонен. Досі робите ставку на бородаті пробіотики? Зустрічайте нове покоління пробіотиків Шонен Турбіотик.